У меня, оказывается, эфир на ютубе не шел, пока не нажму кнопку. Это какая-то жесть. Ну чё, блин. Заново всем привет, кто на ютубе смотрит в записи, потому что YouTube такой YouTube. Здесь мы будем смотреть на трансляцию Larian Studios, которая называется Panel from Hell, и она будет посвящена изменениям между последним патчем и релизной версией игры Baldur's Gate 3. Вот, всем привет, кто на ютубе смотрит. Уже подтвердили там выход драконорожденных, полуорков, и последний класс, который добавили, это монах, и некоторым добавили дополнительные спеки, добавят в релизной версии. Максимальный уровень будет 12, но вот на этой трансляции, возможно, узнаем что-то новенькое. Вот. И еще, кстати, очень забавный момент. Очень редко я вижу, чтобы разработчики переносили игру вперед, а не назад. То есть, точнее, наоборот, перенесли игру назад, а не вперед. То есть они изначально планировали начать, выпустить игру 31 августа, а в итоге выпустят 1 августа. Ну, для тех, у кого был ранний доступ. А у меня он был, поэтому я начну играть 1 августа сразу. Зорген-сан, привет. Слушай, хорошо, я, так сказать, сейчас возрождаю свой канал. Буду стримить различные проекты, в основном в жанре RPG. Возможно, некоторые будут залетать кроме этого жанра. И буду развивать YouTube-канал на эту тематику, там, с обзорами всякими и так далее. Я уже решил все-таки уйти из онлайн-игр в плане постоянного производства контента, а не игрока. Потому что я устал поддерживать постоянный уровень там навыков в том же Wild Rift, Лиге Легенд и так далее. Антон, привет. Хорошо. Осталось у нас 3 минуты, сейчас скоро подрубим звук. И будем Александрус будет все свои знания английского применять для того, чтобы дать вам перевод. Возможно, буду иногда ставить на паузу, чтобы перевести порцию информации и после этого идти дальше. Там, кстати, я решил не включать музыку со стримом, потому что она какая-то зловещая. Я же понимаю, что у них называется Panel from Hell, да, а не From Heaven или что-нибудь еще, да. Но ожидать стрим под такую музыку было бы не очень. Очень не очень. Главный вопрос в том, будет ли новая информация по сравнению с тем, что мы уже знаем. Потому что знаем мы много, нам выдали много информации на форумах и на сайте Ларианов. Потому что если будет что-то еще до конца непонятно, возможно, добавят нового оригинал персонажа, да, у них есть такая фишка, начинающая со второй Divinity, то есть вы можете в качестве играбельного персонажа для себя выбрать какую-то заготовку, которые сделали сами разработчики. То этой заготовки будет там свой бэкграунд, свой личный квест и так далее. Вот, и, наверное, в зависимости от того, какие там будут персонажи по расе, я буду выбирать им класс, если класс можно вообще менять, потому что я бы хотел менять классы, потому что не все расы там подобраны оптимально с точки зрения характеристик, а я такой, типа, минмаксер, который хочет быть продуктивным, вот. Посмотрим. По идее, что я думал изначально монаха, но если там будет драконорожденный персонаж, то, блин, может быть, взять и паладина. Драконорожденный пал, это сильно, это мощно. Это то, что надо. Так, остается 1 минута, ребят. Все, пока делал на паузу музыку. Возвращаю ту музыку, которая у нас на стриме. Я предупреждал, что она довольно зловещая. Но имеем, что имеем. One minute left. Интересно, кто эти зрители? Это они просто купили билет, или это разрабы, или там друзья разрабов, или там кто-нибудь еще? Те, кто
предзаказали игру первыми, или там те, кто коллекционные издания взяли. На самом деле, очень хочется, чтобы игра выстрелила. А из воров смотрел? Да, смотрел. Неплохой фильм. Нормально. Я не скажу, что он прям хороший, прям классный, ну такой, ну, норм. То есть для первого раза про ДНД неплохо. Могло быть и хуже. Я так считаю. Надеюсь, что финансово фильм окупится и сделают еще одну часть с большими масштабами. Так, ровно 5 секунд. 5 секунд. 5 seconds. 4, 3, 2, 1, 0. Так. Работы фанатов показывают. Ну, там еще долго будете, нет? Немножко уменьшил для вас звук со стрима, чтобы не перебивалось сильно. So it's just a few spells that didn't make it. How can you forget a bunch of spells in the last update? They fell out. It's a big list. Out of the... Ну там шутки про то, что в последнем патче пару спеллов не работает. Типа, как ты мог забыть включить спеллы в игре? Ну что такое? Короче, шутки про баги. Опять же, классическая шутка про то, что в ДНД сложно открывать двери. Wait, I'm proficient in medicine? I can tell. I think Kieran's dead. Gentlemen, I think there's a murder among us. Yes. Чел кинул кубик на проверку медицины, такой выкинул, типа, он умер. Жесть. В доспехах это, если что, главный разработчик, ну, типа, не разработчик, а, ну, типа, директор студии. I knew it! It was you! Me? Yes! It was him! How can it be me? I don't know, but we gotta go. It's Baldur from Helltime. Now? Yeah. What else? He's a producer. He can fix himself. Come, we gotta go. We gotta go, Nick. We gotta go. It's time. It's Baldur from Helltime. It's fine, I'll be right over. I'll just indeed, like, you know, put this back in. Like this. And then cover it up with this. And you're alright. Погнали. Few mortals ever glimpse what you're about to see. Несколько смертных But don't be смогут alarmed. увидеть то, что вы. I'm here with you. Ничего интересного. Now, open your eyes. Открой глаза. Ой. О, Shadowheart.
Можно заромансить. Звуки Звуки медведя в романтической сцене — это не то, что хочешь увидеть. Are the chosen one. Коллекционное здание. Это у меня есть, это у меня будет. Это у меня, да. Такое вот. Hello, everybody, and welcome to panel from hell number 8. Всем здравствуйте, добро пожаловать на Panel from Hell номер 9. Игра выйдет меньше, через месяц. Да, мы знаем, что мы вас немножко удивили с тем, что передвинули игру на месяц раньше. Это первый раз мы такое делаем в нашей профессиональной карьере, но на самом деле мы просто вернули то откладывание, которое было сделано до этого. Чего? А подождите, они сказали, что люди с ранним доступом смогут поиграть в Baldur's Gate 3 на 4 недели раньше? Что? Я не готов был к этому. Или наоборот, или сказали, что раньше говорили, что 4, а теперь сделали 3 дня, а потом... Что? Длина разработки у них была целых 6 лет. Я могу показать вам только очень маленькую часть, маленький срез того, что есть в этой игре, потому что игра просто огромна. У вас очень много будет вариаций выборов в этой игре, поэтому очень мало можем показать, потому что игра прям масштабная. Ну, напоминает про то, что те, кто покупал игру в раннем доступе, получат бесплатный апгрейд игры до делюкс издания. Сразу до там весь контент получит, всякие бонусы и так далее. Без вас, те, кто покупает игру в раннем доступе, наверное, игра бы не вышла такая, как вышла, потому что уже 1000 дней она находится в раннем доступе, и люди своими отзывами, фидбэком помогли разработке довольно сильно, и это очень важно. А сейчас покажут нам окно создания персонажа. Каждый выбор имеет свое влияние на игру. Игра будет реагировать в зависимости от того, какого персонажа ты создал. Киллиан, привет. Ну, показывают и рассказывают про дракона рожденных, говорят, у них очень широкая кастомизация и рогов, чешуек, плюс еще в зависимости от того, какой у них драконий предок. So if you choose your class, your race, your pronouns, any of these things that you choose in there, they will be not only honored through the game, but they will impact your experience. А еще говорят, что все, что вы делаете в рамках создания персонажа, там раса, внешность, пол, класс, все вот эти вещи, они не просто будут как бы видны, да, они будут учтены геймплеем, миром, реакцией NPC и так далее. Это такая вещь, которая очень глобально будет реагировать на все, что касается создания персонажа. Wizard, they have like 7 subclasses and 8 subclasses, like respectively. And also you can mix and match them, like for all of them. Like multiclassing is a feature in our game. Кстати, добавили, ну, есть возможность мультиклассирования в Baldur's Gate 3, то есть можем брать уровни от разных классов.
Ну, говорят, очень много опций, из заклинаний просто тонна, поэтому мы не будем разочарованы. One of the brilliant things about this game is that when you make a choice about your class, it isn't purely a gameplay choice. It won't just affect combat, but it will actually affect the dialogues. For example, Ну, опять же, напоминаю, что выбор класса это не просто про геймплей, это в том числе про историю, про диалоги, тоже на это будет влиять. Probably the best example of how your class can impact the storyline is that every druid character or characters with animal-speaking spells can talk to every animal in the game. Ну, говорят, что, типа, например, друиды или игроки с заклинанием разговора с животными могут общаться с животными, хотя все остальные классы это делать не могут. Это уже довольно важно. What class you've picked will change how you experience the game throughout. Опять же, вся эта мысль про то, что класс влияет глобально на все. Alina, who's our lead character artist, with Adam, one of our lead writers. Алина, здравствуйте, Адам, Кристал. Это разработчики. No, we'll start with you, Alina. We are going to start making a custom character. We're going to have a look at all of the new. Сейчас прям в прямом эфире будут создавать своего персонажа в новой, ну, последней актуальной системе создания персонажа. GG, привет. Новые расы появились у нас по сравнению с последним патчем. Это, ну, прежде всего, полуорк и драконорожденный. Это мы уже знаем. Подлагивает у них игра чуть-чуть. Подлагивает. Графика какая шикарная. О, добавили немножко... Улучшили кастомизацию по сравнению с тем, что было. Добавили старение. И эти крапинки, как его, веснушки вот добавили. И даже белые пятна всякие. Класс. Сейчас будут показывать новые кастомизационные вещи для каждой расы. Отдельно добавили улучшенную кастомизацию рогов. Там и типа можно, да, и теперь цвет кончиков выбрать, и форму более удобно, и так далее. Это кайф. И можно взять еще цвет основания рогов и цвет кончиков. Так, что у нас там новенького у дроу? Добавили опции шрамов. Ну, они есть и на других расах, просто на дроу показывают больше. Кайф. Human самые скучные. Добавили большее количество опций по волосам. Вот. Кстати, волосы очень красиво сделаны. The work is like really intense. One hairstyle can take a lot of time because you basically hand place in each and every hair, like in the place, in the position. It's much harder than, you know, doing like. Говорят, что разработка волос была не настолько простой, как кажется, потому что они там каждую полосинку условно вручную нацепливали на черепа, ну плюс-минус. Гитьянки. With Githyanki, well, I wanted to show our hair coloring options as well. Говорят, хотят показать опции цвета по волосам у гитьянок. Спасибо за фоллоу. Они говорят, что еще на релизе будет еще больше цветов. Дворфы. Хотят показать различные опции по бороде. И тут будут каноничные дворфы, где дворфики будут тоже с возможностью носить бороды. Забавно. Это, кстати,
Канон. Дворфики So with half с бородами. actually I want to showcase the body type. Yeah. А тут хотят показать на полуэльфах варианты по размерам и типу тела. Да, так вот можно выбирать там сильный, там не сильный и так далее. Эта опция есть и у других рас, но вот показывают на каждому свое. Это важно. It's halflings. You want to throw them around. I mean, that's literally the thing with halflings, right? I would You know imagine what so. I prefer even Ну, тут over показывают throwing теперь этих halflings? Your next полуросликов. Dragon gnomes. Yeah. Yeah, absolutely. Yeah, with gnomes. So there are... Ничего особо там новенького. О, гномы появились, а хотя гномы вроде раньше были. We can show you, Гномы это еще one меньше, чем extra thing that we полурослики. added to our body art tab, which is piercings, which are also О, in добавили different places. пирсинг классный для All right, you've been busy. различных рас. Go ahead. What else do you have? You have orcs there? О, драконорожденные будет отдельно, я так понимаю, полуорки. They look very cool. Похожи, кстати, на обычных So with орков, half orcs, а не на полуорков. I do recommend going with everything, you know, add a tattoo, Интересно, в чем add a разница? piercing design, Ну, and у obviously, полуорков есть там и татуировки, и пирсинги, там и кастомизация клыков, шрамов, то есть у них все такое вот брутальненькое. Okay, let's move onwards to the race that everybody's been playing ever since we introduced it here in the studio. hey, Драконорожденные. Absolutely. drum roll. Definitely. Show him. Dragonborns. О, Here they are. кайф. So Dragonborns is actually our most technically challenging race because Говорят, the race is драконорожденные это extremely самая different сложная race. раса с точки зрения Insane какого-то amount of effort вызова to get по them разработке right, и to make с their точки skills технического perfect, плана. to color them. Like it's been truly a journey. Говорят, это самая сложная раса в разработке. Yeah, Можно кастомизировать there are a там couple of attachments you can pick from, чешуйки, and all рога, work on цвет, all всех этих And чешуек, of различия course, цвета, there is the шрамы, не same шрамы, color, там очень много which, вариантов. yeah, we added a bunch of very exciting options for you guys. The metallic skin color is like kind of dual chrome skin О, colors. красиво, But what's красиво. we Нет, added драконорожденные, это, on top конечно, is for это white dragonborns, вау. we added pearlescence effect. I can't even pronounce it, but I love it. Like, it's really, really cool. Adds like this special sheen to you. All right. Makes you especially cool. And can you Не, switch это to some- раса драконорожденных, конечно, здесь просто шикарная. Я в восторге. Okay. Zoom in. All right. They're so cool. I mean, I've been playing with Какая же это Dragonborn графика в entire классической time, RPG, but это the жесть Shadow, просто, это просто Monk жесть, played today это... was really, really cool. Она So, должна forgot to mention, there is порвать a рынок. heterochromia now, so your eyes could be a different color. О, могут добавить гетерохромию, и при этом, что у тебя глаза были разного цвета. For one subclass, Супер. we also added like a special kind of like touch for Dragonborns because you might have a question like how the draconic bloodline sorcerer would look if you're a Dragonborn, because normally you would get draconic scales, but you're covered in scales. So what did we do? So for that, О, покажут, вау, классную тему. Короче, прикол же в том, что so we у тебя added же есть a special button, that чародей you драконьей крови, и при этом dependent on your ancestry. сам драконорожденный So you по can расе, у like него тоже dual есть crown драконий предок. dragonborn, and then you can throw in a draconic bloodline pattern and like be, you know, the prettiest member of your party. It's absolutely amazing what character our team has done on this. They look fantastic. То есть у них будут Very какие-то дополнительные изменения по кастомизации, если это будет дракон, чародей, драконорожденный, чародей драконьей крови. Это тоже будет иметь свое влияние. Outdid itself. Вау. Can't be trumped anymore unless Systems team has something up their sleeves. Jumping to Nick. Nick, Thanks. maybe let's start with it. Why did we change character creation? Indeed. Сказали, почему они поменяли окно создания персонажа. В целом поменяли интерфейс. Они хотели быть уверены, что любой человек, который не играл в ДНД, сможет разобраться в новом интерфейсе и сделать создание персонажа довольно удобно. То есть, чтобы можно было идти шаг за шагом, сверху вниз, да, и грамотно делать и не путаться.
Systems has a few things. Yeah, 46 things is the number of subclasses that we're shipping at release. Увеличивает еще количество подклассов в сравнении с предыдущим патчем. At release, there's going to be a new subclass for you to play, some new play style that you can enjoy. For example, if you really like paladins, one of the new oath for them is the oath of vengeance. Добавили, если вы хотите, любите играть за паладинов, добавили у паладинов клятву мести. Более боевая такая история. У клерика там побольше вариантов. В зависимости от выбранного класса расширяется окно задания персонажа, как можно видеть. Говорят, что даже без описания вы по внешности должны понимать, что делает тот или иной класс, по анимациям, по одежде, по визуальным эффектам. Именно такое должна быть история интуитивная. Really enjoying playing, actually. All right. So it's coming later because that's per the Dungeons and Dragons rules, so you don't get to pick everything at the beginning of the game. Yes. So some classes get their subclass at level 2 or level 3. Yeah. Говорят, что некоторые классы получают свои подклассы не с первого уровня, там со второго, с третьего и так далее. То есть это тоже про это не стоит забывать. Да, по базовым правилам. So we wanted to avoid players having to restart the whole game because it's a very heavily narrative experience. And there's a character that you might meet, you will most likely meet, that will allow you to reset your class. Okay. Для того, чтобы игроки не чувствовали себя плохо от того, что они сделали ошибку в выборе класса, по-моему, один раз, и может быть несколько раз за игру, вы встретите персонажа, который сможет ресетнуть ваш класс, и вы сможете как бы выбрать все уровни заново. Хорошая тема для тех, кто не сразу может разобраться в правилах. И мне кажется, это может... На самом деле, в последнее время, сейчас вот пару слов про вот эту фишку с тем, что в последнее время разработчики часто прибегают к системам, которые позволяют условно, практически бесплатно, безболезненно пересобирать обилки, класс, навыки, умения и так далее. Я считаю, это очень грамотное геймдизайнерское решение, потому что действительно в некоторых играх это очень неприятный момент, и вот в том же Atomic Heart можно так сделать, там в Diablo 4 так можно легко сделать, и в некоторых остальных новых играх, и в том числе в Baldur's Gate 3, я думаю, что в современном мире это очень хорошее, одно из хороших решений, которое пришло в голову к разработчикам в последние годы. I agree. So we went all the way through Act 1 to Act 3, and we made sure that we built in the reactivity to all the dialogues and in the moments where it would matter. And it's not only reactivity, it's actually also full permutations of situations that was added. К сожалению, пауза на YouTube здесь работает почти как на Twitch сейчас. That went into Act 1 into early access, and we compare it to today, your team has added over 1/3, 33% more lines in there. Is that correct? I'm afraid that it is. Тут обсуждают то, что за момент разработки сильно расширили количество различных диалоговых веток, возможных исходов решений, событий и так далее. And it was a completely different experience, as if I was playing with my draw. So I was really impressed actually by how much. Говорят, что он, Алла Студий сам играл в игру и понимает, насколько отличается experience, когда он играл за друида и за дроу другого класса, и как игра реагирует на все эти варианты. Can you jump to the beginning of the tab, which we didn't talk about yet? The first tab. So. Explain. Yeah, so you can create your custom character. You can also meet a lot of people on your adventure that you can recruit. So if you've played early access, I know you've met Asteri, I know you met Shadowheart, you've now met Karlach. You can also play as these people. So when you meet Asterian, there are things. Вот, теперь перейдем мы к созданию персонажа на основе выбранных уже существующих персонажей, из-за которых можно и играть. So if I'm Shadowheart
if you're Shadowheart, And I got let's this pretend. big secret. Yeah. Big secret. Very, that's not, very, very. not on my armor at all. No, it's not. Там сейчас я переведу всю мысль. Because I mean, I've played all the way to Act 2 and she didn't tell me. She didn't tell you her big secret. У Shadowheart просто есть один свой секрет, который она не раскрывает другим игрокам. Но если ты сам играешь за Shadowheart, ты можешь типа раскрыть секрет или не раскрыть секрет и так далее. Then you may not trust the people around you either. So you may not tell them. Это классно, нет, то есть это сильно влияет в целом на развитие персонажа. And depending on how much they like you, they may react well, they may react badly. So, okay, well, take that one step further. There's a particularly nasty vampire spawn that is present in my party. That's Asterian, spoilers, but yeah. Spoiler alert from now on. There's going to be a few spoilers. Spoiler alert. Ну, мы спойлеров не боимся. Just assume it is. Because there will be spoilers, all right? So, just saying. So, don't tell you weren't warned. All right. So you're Shadowheart? No. Oh. No, you're You look like Shadowheart. You are Shadowheart. You're Shadowheart. I'm Shadowheart, yeah. I'm Astarion. Он говорит, ты Shadowheart, я Astarion, это персонажи из первого акта. I was Shadowheart. Так. You're not Astarion. Astarion is there. He's there. All right? Astarion, in my playthrough, when he was recruited as a companion, tried to... А я же сильно быстро проходится, давай. У тебя 2 недели. So, and I let him. Нет, 3. It was all fun. And I died. Anyway. So, switch around now. Yeah. I'm Astarion. Yeah. You're Shadowheart. Are you hungry? Fuck yeah. Короче, там пока что важных нет, просто ребята шутят пока. И делают очень долгий сетап. So I can bite you. You can not now. But the other thing is that гейские шутки нормальные. Ну не гейские, ладно. Разные шутки. He may open up to you. He may tell you these things. If you're him, you know them already, obviously. That's a completely different perspective. It's a completely different perspective. You go through the world and you see different things. You have different lines of dialogue. People react to you differently. But also, sometimes when you go to sleep at night, you might remember things, or you might have haunting dreams or nightmares about your past. I know why you said that. I did say that for a reason. We got a video. Roll video. Сейчас покажут видео про как раз-таки связанное с лес, темнота. Но это не буду переводить, это художественная тема. Это, по-моему, сон Астариона по его вампирскому голоду. Your heart pounds, but you're ready. He's going to regret coming for you. Fourth, thou shalt know that thou art mine. 3, lie to yourself. Похож на Люканга, кстати, из Mortal Kombat. You are mine forever. All right, so I think that is really amazing. It's something I'm super proud of the writing team for having managed to pull this off, because you tell stories in first person, you tell stories in third person. Очень важный момент, он сейчас хвалит разработчиков в том плане, что они рассказывают одновременно, могут рассказать историю как и от первого лица, если вы выбираете заготовленного персонажа, но при этом вы можете наблюдать за этим же персонажем с другой перспективы, и эта история будет развиваться по-другому. То есть это тоже такой важный момент. В принципе, это мы уже знаем по Divinity Original Sin 2, но так или иначе, все равно классно. It was on the screen. Speaking of Dark Urge, I guess we're going to show something on Dark Urge, right? Yeah. Because you just spoiled it. All right, let's cut to a video of Dark Urge, and then you can speak all you want about Dark Urge. Well, with limits. Это, по-моему, новый играбельный персонаж будет. The Dark Urge is a fully customizable origin avatar character. You can play as whatever species, class, build, appearance, gender that you would like to, and still have the character's origin story working. Да! Avatar only character. Короче, они сделали отдельный слот под определенного сюжетного персонажа, но поэтому его можно полностью кастомизировать, насколько я правильно
Понимаю. То есть они сделали такую историю, где есть сюжет, но при этом кастомизация. Каким образом они будут это делать, я еще пока не знаю, но это классно, это то, чего не хватало. Я пока не знаю, как они переведут это на русский, Dark лучше, не знаю, как это правильно сказать. Но сама идея еще топовая тема. Alright, so, Dark Urge. Tell me about him. So, the Dark Urge... Oh, hold on. И будет ли этот Dark Urge, если мы не будем за него играть? Вот это интересно. Chat, we're gonna start involving you. We're gonna create a character. We're gonna create your own Dark Urge. So we're gonna start up a vote, I guess. Team, community team, we got a vote. They're gonna pick race and class. Race and class. Race and class. Nick is gonna add in a little bit of touches. Alina's gonna make sure that they look good, and then we're gonna see what's gonna happen to the Dark Urge. We're gonna go slice of gameplay. In the meantime, То есть сейчас они перейдут к созданию расы и класса за вот этого сюжетного кастомизируемого персонажа. Okay, so let's talk about Karlach. Вау, я пока... You talk about Karlach. You're not allowed to talk about Dark Urge. So Karlach is brilliant. I love Karlach. She's Хотят поговорить про еще одного нового сюжетного персонажа Карлак. Его не было в раннем доступе, этого персонажа. Насколько я понимаю, это тифлинг-варвар по сюжету. Тут опять, да, тут опять спойлеры к сюжету. По сюжету момента я переводить не буду. А вот этот вот новый сюжетный персонаж, говорят, это один из любимых персонажей у тестировщиков. И им очень нравится, поэтому, видимо, очень классно сценаристы поработали над характером и историей. She goes all up in flames, actually. She goes all up in flames. She has a special effects for this. So does that mean Где-то есть особые визуальные эффекты, связанные там с ее расой и характером. Ай, не лагай. Curses a lot? Is it like really a lot? Or? Yeah. Okay. And she. All right. Well, maybe we'll see some gameplay with Karlach later on. Может быть, на этом стриме еще посмотрим геймплей за Карлак, вот за этого персонажа. So in addition to, because who are our other good characters? We got Halsin, who's now also recruitable as a companion. You can't play him, but you can recruit him. You got Minsk. Еще обсуждаю, что есть некоторые персонажи, которые могут быть в вашем лагере, но при этом за них играть нельзя. То есть это как бы вы их вербуете в лагерь, да, ну, типа, но они не играбельные персонажи. Это как раз таки друид Халсин. Минск будет у вас в пати. Some people have done other things with her in Act 1. You're the writer of Mintara, right? Well, that's your character. It's a team, but I like her. But there's a few things you can do in Mintara in Act 1. Most people choose the killing option. If you don't choose that, then you have to kill a whole lot of other people because she's not a very nice person. Да, по-моему, еще можно к себе в лагерь, если вы проходите за злого персонажа, то можно взять к себе в лагерь эту дроу, которая хочет напасть на лагерь друидов. Это по сюжету, не знаю, если вы играли в ранний доступ или нет, но есть злой персонаж, которого тоже можно взять к себе в лагерь, если вы как раз-таки отыгрываете злого персонажа. То есть есть разные варианты. Джахира еще будет, но я не помню, кто это. And then we have the avatar point of view from all of the other companion characters, going from Lysel, Shadowheart, Will. We didn't talk about Will. Но не говорят еще про играбельных персонажей, это так понятно. Очень сильно поменяли историю Уилла. Это чернокожий колдун, если я правильно помню название этого класса, который
связан с каким-то суккубом или там демоном схожим на суккуба, сильно поменяли там его диалоги, квесты, историю, потому что как-то хотели его доработать. Говорят, очень такой многогранный человек вышел. И говорят, что результаты его выборов могут быть прям безумные. Или просто впечатляющие. Там спойлер, я не буду перейти на всякий случай. Там жесткий спойлер. Даже для меня. Ребята, вы чё, блядь, ну... Origin quest, you cut Kalak's head off. It's true. Yeah. It's very sad. It's a great scene also. И, короче, есть вероятность, что некоторые играбельные персонажи будут взаимоисключаемыми, потому что, типа, могут друг друга убить, грубо говоря. Это интересно. Но при этом, если все правильно сделать, можно и сохранить жизни этим персонажам. Вот. When you start playing straight away, you see this is a different character. This has narrator is talking to you and telling you these things that are going on in your head. You feel like a custom character because you created yourself. Ну, просто говорят, сейчас обсуждают вот этого кастомизируемого сюжетного персонажа. Говорят, что с тобой так и, как и раньше, ну, как и с другими персонажами разговаривает рассказчик, у тебя есть своя история, которая в любом случае будет прописана. I can imagine a lot of things. When you say dark urge, I can imagine even more things. So this particular С другом можно, ГГ. Можно с целыми стримя. То есть там по сюжету какая-то сущность или еще что-то тебя заставляют делать те или иные вещи, плохие вещи, и можно этому желанию сопротивляться, и по идее твоя основная сюжетная линия это вот будет борьба со своим вот каким-то внутренним демоном, не демоном, пока до конца непонятно, что именно это. Даркай, привет. Ну, как я уже сказал, там что-то в нем внутри будет, что заставляет делать плохие вещи. И вот эта линия будет идти по всей истории. И несмотря на то, что это как бы не заготовленный персонаж, а как бы просто сюжет, который подкладывается под вашего кастомизируемого персонажа, несмотря на это все еще одна из любимых линий истории у тестеров, и они отзываются о вот этом вот Dark Urge очень лестно. Так. Okay, right. You're going to show us a small slice of Dark Urge because we don't want to spoil. Ну, показывает небольшую часть сюжета и геймплея вот этого кастомизируемого сюжетного персонажа. Не знаю, как его надо назвать на русском, это ужас. Темный кто? Урж. Как переводится урж, ребята? Урге. Вот, чего слова, вот, чего не знаю, того не знаю. Ну, там трупы гоблинов залутает, ничего такого. Говорит, с тех пор, как ты покинул корабль, что-то поменялось у тебя в голове, ты стал более холодным и жестоким, и что-то тянет тебя к трупу, когда твои руки приближаются к нему. Вот. Порыв, намерение? Ну и, соответственно, то есть вот выбор, что можно съесть этого гоблина, там не съесть, сопротивляться, понять и так далее. Что-то неописуемое внутри твоего сердца заставляет делать вещи. Темное намерение, значит, окей. Ну, это, типа, портал выглядит довольно опасно. Хочет прикоснуться к рунам.
добавили некто новые интеракции, потому что, по-моему, здесь был, да, вот появление Гейла. О, можно Гейла вытащить или нет? Поменяли полностью эту сцену. Раньше она была совсем другая. Гейл сам выходил из портала. Соответственно, можно силой вытащить. Можно сделать какие-то всякие другие вещи. Там, спросить сразу, начать диалог, дать 5 по этой руке. Жалко, что варианты только на силу, потому что, ну, типа, у меня, например, будет персонаж без силы, скорее всего. О! Подожди. То есть за темное намерение можно съесть руку Гейла? Вау. Да ладно, Гейл же играбельный персонаж, ребята, чё? Просто убил и остался предмет рука Гейла. Жесть. То есть, короче, вот за темное намерение можно, соответственно, убивать своих соратников и продолжать так вот, продолжать историю. При этом, если у вас совсем мало персонажей, можно нанимать наемников, собственно. Они будут там любого класса, которого вы захотите. Но это уже будет без каких-то сюжетных моментов. Ну, конечно, это так можно, но не интересно, как мне кажется. I think you want to show us one last thing of Dark Arts, because, and then we'll just move on. Check your inventory, Nick. Check my inventory. Yeah. Look at it. Yes. Yeah, Trophy. So it's what is this? To better go to sleep at night? Так, сейчас хотят посмотреть, что там в инвентаре. A memento of Gale. I think I need to lay down, okay? Так, теперь они переходят к длинному отдыху. Видимо, там тоже будет какая-то сюжетная сцена, связанная с сюжетом темного намерения. Yes, so you will see that when you go to camp now, you're wearing something more Красивый. comfortable than your metal armor. As you can see on Sven, it's not incredibly comfortable. It's new armor. It is a new armor. Look at me. Там шутка про то, что раньше ведущий сидел в жестких латах, теперь они немножко переделали, чтобы он мог двигаться. Ну так, локальные мемы. Dragonborn would like to go shirtless, I suppose. These items are just clothing that you can equip. You can find more in the world. You can apply dyes to them as well. So you can customize how you look in camp. Есть, короче, добавили особые шмотки, которые влияют именно на ваш внешний облик в лагере. И можно их отображать или нет. И вот эти шмотки, соответственно, вот можете себя кастомизировать в том числе на отдыхе, грубо говоря. Yes, it was. Do you have my the thing I asked you, or do you not have it? My little cloak. My cloak. Oh no, it's okay. That's all right. Never mind. I like that cloak. Anyway. Cloaks are a thing, by the way. Cloaks were not there in early access. That's true. We're gonna have cloaks. But we don't have one right now. В качестве семьи какой-нибудь. Фиг его знает. Ну, посмотрим, как переведут. Довольно скоро. If we get there, we'll see how this stream goes. Make sure that we remember to put on some face paint also, because I really enjoy face painting. It's really. We'll see. Anyway. Там пустая пока болтовня. That's clothes. Let's go sleep. Сейчас хотят поспать. Видимо, будет сюжетная тема. Так. Though you have a tadpole, you know your broken mind is not like the others who bear the worm.
A few scraps. Кошмары, короче, снятся. You now and then. You can never quite tell where the knowledge comes from. Inexplicable, violent yearnings overwhelm all other thoughts. Who could you possibly be their vessel? Когда там типа темные мысли проникают в тебя там как черви, короче, ну прям такие очень, очень красивые слова подбираешь, чтобы дать настроение этой сцене. Так. Think upon your heritage. Is there truth hidden there? The ancestral of your dragon clan is diluted amid the liquid hate in your blood. It must have been a very long time among your kind. When you try to think of a home, your mind twists itself back to indulge in the delights of the day. You recall waking up, hearing the pounding war drum of blood. How much you treasured the sight of the first corpse you took, the waggling stump you left of that wizard's arm. Ну, блин. Вот тут сложно перевести на самом деле, потому что сначала говорят про воспоминания о твоем клане драконов, вот, и теперь про эмоции, которые ты переживал после первого контакта с трупом, вот после крушения корабля. Кровь, кровь, кровь. There's a message there. All right. Dark Urge. Let's give Nick a hand. Thank you very much, Nick. Короче, нечто внутри заставляет персонажа в этом оригине убивать. There's many dark sides on it. Not for the meek of heart, just warning you. It goes very brutal. It can go very. Это одна из темных сторон Baldur's Gate 3, а темных сторон в этой игре довольно много. И можно сопротивляться вот этому влиянию и его с ним сражаться. We get a lot of questions about romance, relationships. How can you Сейчас хотят поговорить о романтических линиях. Типа, мне говорят, очень широкие возможности по романсам различным с персонажами. И сейчас будут про них рассказывать. And say some nice things, and then get a sex scene. When we've been developing romance scenes in Baldur's Gate 3, we've been trying to show two people genuinely struggling through a hard time and supporting one another. And you're not going to be the same person as you are. Как обычно происходит романтическое, так сказать, романтическое взаимодействие в играх. Ты там делаешь типа личный квест у этого персонажа, потом воспринимается какой-то там новый диалог, сцена, вы там уже, короче, сексом занимаетесь и все дела. Соответственно, в Baldur's Gate 3 они постарались немножко углубить систему романсов, чтобы было видно, что персонажи вместе пережили какие-то трудные времена, что это не просто сделать там квест какой-то и все готово. То есть хотят как-то углубить и, возможно, как-то усложнить и диверсифицировать систему романсов по сравнению с остальными RPG, которые существуют на рынке. Way of thinking, because if you just go along with what they want to do, you might end up getting sacrificed in an evil god. И тут еще очень важный момент, они хотят, что не всегда нужно идти на поводу персонажа, с которым ты хочешь заромантиться, потому что они бывают немножко не в себе, и это приведет не к очень хорошим последствиям, поэтому нужно время от времени даже противодействовать мнению персонажа, с которым ты хочешь иметь отношения. То есть нельзя просто во всем соглашаться с ними. И есть большое влияние, как вы сами влияете на этих персонажей, потому что их характер может трансформироваться в ходе истории в зависимости от ваших выборов. Ну, в принципе, это мы видели, кстати, в Pathfinder втором. Да и в первом. You know, a particular combination of companions versus on one playthrough versus a different combination on another playthrough,
Вы можете понять, что различные персонажи заинтересованы в разных квестах, разных локациях, которые вы можете найти. Поэтому время от времени, по идее, неплохо было бы менять персонажей в зависимости от того, на какой квест вы идете, потому что их характеры тоже, ну, как бы, взаимодействуют с окружением. Oh, it's incredibly sexy. So people say, write what you know. We couldn't, because we went to places that we can't go to in real life. So some of the places you can go to. So in Shadowheart, in early access even, you can start to romance Shadowheart. She'll get tipsy with you, she'll get drunk, she starts to open up to you. That's often how my romances start. Говорят, что, ну, там обсуждают различные старты, романтические взаимодействия с теми или иными персонажами, там, что Shadowheart можно поболтать, что она напьется в лагере, начнет немножко потихоньку тебе открываться и так далее. Короче, ну, ничего такого супер важного. Посмотрите момент, связанный с having a problem, however, with the game. Романтической сценой. Our frame rate is not showing. We're running at 60 FPS over here stream, so I can show you with my mobile phone and I'll post a video. But apparently it's not coming through. So do we have a solution for that already? Otherwise, we'll just keep on chatting about romance until we have it, because nobody wants romance at 20 FPS. Yeah, no, it's rough. Ну хотя у них там какая-то техническая проблема на стриме, что на стриме не идет 60 FPS, хотя 60 FPS у них есть на компах, которые они сейчас транслируют, и просто спрашивают, решили ли проблему. Вот. Хотят посмотреть на сцену Саити в 60 FPS. Говорят, что не все романтические линии заканчиваются ожидаемо, бывают очень неожиданные концовки и варианты по романтическому взаимодействию. Не всегда заканчиваются там сексом или еще что-то, бывают различные истории. И некоторые персонажи имеют не один путь развития романтической линии, то есть они бывают разные, возможно, опять же, для разных характеров. Ну и, разумеется, даже есть различные концовки для романтических линий, для романтической линии с одним и тем же персонажем. So there's actually quite a lot of choice and consequence. And so is that all dependent then of like Shadowheart approves, Lysel disapproves? It's not all dependent on that. Some of it is. So like people don't. И не все будет работать так примитивно, что типа кто-то становится лучше, кто-то хуже. То есть бывают такие различные моменты вбок, влево, вправо. Ну и опять же дать инфу, что это не просто будет сделать квест для меня, а будут какие-то более глубокие истории. Некоторые персонажи могут даже сами начинать вас романтить. Crystal, you've worked on a lot of permutations in the game. You specifically have spent the last, 6 months of your life on the ending? Pretty much, yep. Yeah, something like that, right? Она говорит, потратила вот эта разработчица 6 месяцев на разработку различных концовок. Yeah, it's something you have to look at, because if you didn't, it would feel really weird, right? If you have this really deep bond with a companion character and you get to this point where you have to make a key decision about how you want your story to end, what they think is going to matter to you. So those moments have to be factored in, and it means that in one of our final dialogues, we have 1,900 lines, and you will see, like, 30 seconds to 2 minutes of that. Говорят, у них есть 1900 различных вариантов диалогов на финальный диалог. Класс. Question we got a lot is like, doesn't it bother you that people don't see like 99% of your content? Не беспокоит ли тебя то, что люди не увидят 99% контента, который ты сделала в плане сценария? То есть игра будет настолько вариативна, что люди, вряд ли увидят то, что есть в этой игре. I can be good. I can be evil. Can I be evil in romance?
Потому что я могу быть хорошим, могу быть злым, и могу ли я быть злым в романтической линии? И говорят, да, можешь. Типа, можно быть злым и романтить персонажей по злому, грубо говоря. Абьюзить, так сказать. Либо просто злой персонаж вместе читаются. Yeah, no, it's true. All at the roll of a dice, right? Sometimes it's the roll of a dice, yeah. Not well, romance sometimes is as well. Ну, говорит, иногда романс это бросо кубика, ну так, скорее шутка. It's pretty incredible. You have characters in this game that when you first meet them, you think, well, they're very sweet and nice, and there's no way in hell they'll follow me into the darkness. And if you play your cards right, they will follow you into the darkness, and then they will do terrible things in the darkness. All right, okay, good. We've got the frame rate problem solved, I hope. So let's jump to the game. Crystal, you're gonna give us a small stroll. Where are we? In the lower city? Yep. Так, сейчас перенесут нас в нижний город Балдура. Ну, Baldur's Gate, нижний город. And go find some of your friends over there, or at least Karlak's friends. Yeah, so we've just entered basically at the beginning of the lower city. I see a little Так. small person. А нам дадут экран? Дадут экран? Hello. Продает газету. Not the best one, but I'll take a... Покупает газету у мальчика. Или у девочки, фиг его знает. I'm hearing that we still have the FPS problem. О, там реально газету сделали. All right. Вау, We're классно. gonna hold on to it. We'll hold on to it, and we'll do it maybe later. We're going to jump to a better Кайф. solution. Газету сделали. Which is going to be romance of a completely different degree than what we planned on showing right now. We can go to tech. Yeah, let's go to tech. Ребята хотят выйти на техническую паузу для того, чтобы решить свои проблемы с FPS и с некоторыми моментами касательно показа того или иного контента. Интересно. Что там пока нового не написали, я хочу глянуть. Да, кстати, ребят, те, кто на стриме, не забудьте поставить лайки, потому что конкретно вот этот стрим довольно важный. Конечно, я потом сделаю отдельный видос по этому стриму на другой канал. Но так или иначе, спасибо за просмотр. Черешенка. Лис мученик, у меня черешня. Ну, слушайте, мы пока ждем. Не знаю, я сам-то не вижу смысла уходить на паузу. Спайти пиш, привет. Если что, у нас сейчас техническая пауза только что началась у самих разработчиков, потому что у них там есть некоторые проблемы с показом тех или иных геймплейных вставок. Вот. Еще можешь перемотать немножко назад и посмотреть стрим сначала с переводом. Моим, так сказать, импровизационным. Там уже показали довольно интересные моменты. И не забудьте поставить лайк. Лайк это важно. Вот, особенно для этой трансляции. Для Mass Effect не особо важно. Для этой прям важно. Вот. Лисмучник, так я потом сделаю видосик. Надеюсь, сегодня, завтра, не знаю. Завтра, наверное. Если успею. Я надеюсь, что успею. Спайси, ничего себе. Я польщен. Типа, когда к тебе приходят вместо Флеер, когда Флеер уже сделал имя на Балдурыч, это очень приятно. Спасибо. Вот. Но контента по Балдуру я буду делать тоже много, но я буду стараться захватывать в том числе и актуальные релизы, как Киберпанк. Вот. Может быть, когда-нибудь мы еще дойдем на этом канале до прохождения Pathfinder 2 еще раз. Что жесть, Pathfinder это...
Release Showcase. Ну че, ребята, что расскажете? Я прям очень хайплю Baldur's Gate. То, что сделали, вообще момент, что сделали... То есть они настолько грамотно решили вопрос с отсутствием сюжетки для кастомизируемого персонажа. Это жесть, типа. То есть это то, чего сильно, возможно, не хватало Divinity Original Sin 2, когда ты не хочешь создавать своего персонажа, а хочешь брать готового. Здесь тоже, но здесь у тебя есть создаваемый персонаж с сюжетом. Это вообще кайф. Потому что я вот метался в мыслях, делать ли мне монаха, а мне хотелось сделать монаха. Вот. Я подумал, что, блин, типа не хочу, потому что нет подходящей расы для этого класса. Из тех, кто был из играбельных персонажей. А я хочу играть за лесного эльфа. Потому что там бонус к мудрости и к ловкости. Вот. О, кайф, обновить видяху, это хорошо. Да, я себе тоже недавно обновил видеокарту, буквально себе купил 4070 Ti. Вот сейчас продаю свою 1080 Ti. Продается, кстати, довольно норм. Есть уже покупатели, но мне еще нужно съездить проверить. Вот. Что-то они долго. Что-то они прям долго. Кстати, каким классом будешь на релизе? Ну, я уже сказал, что планирую за монаха. Монах — путь 4 стихий. Вообще, я в целом люблю физические классы. В принципе, то есть мне нравится воин, варвар, плут, рейнджер, монах. Я не люблю магические классы, я точно не буду сам играть за жреца, колдуна, волшебника, либо чародея, и за друида тоже не хочу играть. Я бы еще, по идее, поиграл за барда, но бард у меня отберет мой друг Антон. Мы с ним будем вместе проходить на стриме. Вот. А в целом, бард — это единственный магический класс, который я пощупал в реальном ДНД. Ну, прям вот в настольном. И там я хотя бы немножко разобрался, понял, что бард очень сильный класс, на самом деле. У него есть контрспеллы. Классно. Я, правда, не знаю, каким образом это будет или не будет работать в ПК. Потому что бард, он как раз-таки может во время действия соперников бросить им дебафующий кубик там, на их действия. И как это можно будет делать в ПК, пока я не видел и не представляю. Мне еще нравится через харизму играть, плюс в первом акте можно статы харизм разгнать до 20, надеюсь, также останется. Буду, наверное, на барде, на колдуне. Ну, бард классно, да, колдун тоже. По идее, я еще рассматриваю вариант поиграть на паладине драконорожденном. Возможно. Я подумаю еще. Потому что паладин тоже он как бы играет через харизму, в том числе. И он как бы плюс-минус не слишком магический. И как бы, ну, тоже похож у него геймплей на воина, и это приятно. То есть Пала я тоже рассматриваю. И так как он с харизмой, то с харизмой очень удобно. У нас с харизмой будет Антон за барда, но и играть буду я прежде всего. Ну, короче, ладно. Подумаем. Интересно, можно ли будет менять классы у сюжетных персонажей. Потому что не все классы там меня устраивают. Например, очень странный выбор класса у Лазель. У нее, по-моему, от гитьянок бонус на интеллект. Но она воин. Типа, зачем? У Карги там артефакт будет какой-то
по-моему. Ну, да, есть, я знаю, что есть Ародейский воин, и потенциально он неплох. Возможно, Чародейский воин через ловкость — это неплохая история. Вот. Но я не помню, можно ли иметь, например, дуэльное оружие, баклер, и при этом кастовать заклинание. Нужна ли тебе одна свободная рука? Вот если кто-нибудь шарит, может подсказать. Потому что в теории, если у Чародейского воина может быть, есть возможность играть через ловкость с рапирой и с баклером, и при этом кастовать заклинание, то потенциально класс имба. Но я не знаю, может ли он так, ребят, все, возвращаемся. Говорят, они близки к тому, чтобы решить все проблемы, но еще не решили. Говорят, могут устроить интерактивчик, будут задавать вопросы, а они будут отвечать. Все можно задавать, да? Сейчас будет секция вопрос-ответ. And how many voices in total in the game? I assume that there's a question about player voices, so there's 8 in total. If it's a question about how much voice... Ну, там вопрос, сколько голосов у персонажа, которого вы создаете, их будет 9 штук разных голосов. Yes, no, yes, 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 no. I think it's close to 190,000 lines recorded. No, it's a lot. Yeah, something like that. I had the numbers in my head at some point. We killed our producer, so I don't know anymore. Там шутка про начальную сцену, что они убили продюсера, типа. Context actually also, because we saw once we announced that we had like what was it, 2.5 times full episodes of Game of Thrones in terms of content combined. Everybody assumed that you're just going to be watching like hours and hours of cinematics, but that's not true. It's just because there's so much choice and consequence. Очень люди переживают, что будут смотреть очень много синематика вместо геймплея, но утверждают, что в отношении к вашим диалогам и игровому опыту это будет не так много, как вы думаете, конечно, что будет норм. Can we? Will we? Okay. So, does anyone here have a question? Yeah. All right. Go ahead. Из зала вопрос. Yeah. All right. You get a mic. Sorry, chat. There's too many of you, and you're too fast. I'm sorry in advance because it's a terrible question, but it's a question you will have a lot of things to say about. So maybe it will help for the technical problem. Everything is political, even if gamers don't like that. And so with almost 200 hours of cinematic, you have written a lot of stories. And I was wondering, in the end, when you take a step back and look at every story you told in your game, what are the principal themes, the morals? What is the story you wanted to tell to people? What is the final message we have to take away from the game? Спрашиваю, типа, вот вы там проходите игру, там много вариантов, и если у разработчиков какие-то мысли по поводу того, что они хотят рассказать игрокам, типа вот. Говорят, очень много историй в этой игре, там сюжетных линий. Какие-то там радостные, какие-то грустные. Тематически одна из центральных тем сюжета — это доверие. И можно быть тем, кто вообще не заслуживает доверия, может быть оплотом этого доверия там и так далее. И игра реагирует на все. И не стоит забывать, что вы как игрок тоже сами рассказываете историю, потому что вы сильно на нее влияете. Но основное сообщение — это вот типа тема доверия. Ну, типа, это все еще связано вот с вашей пачкой и группой. Вам все-таки нужно друг другу доверять. Если вы хотите пойти в
сложное путешествие. I'm going to embrace them. Am I going to resist them? How far will I go with this? This game is going to go very, very far in offering you powers, and it will be up to you what you do with it. By the time you are in Baldur's Gate at the end of the game, you're going to be exploring the city. You will arrive there as somebody who used to be a wretch destined to become a monster, and now you are the last hope of the city. But you could be the last hope in a bad way or in a good way. You could say this is Вот, и будет момент, когда вы будете последней надеждой города Baldur's Gate, и при этом последней надеждой как в плохом и в хорошем смысле вы можете спасти город, а можете окончательно уничтожить. Типа, будет ли игрок сопротивляться злу внутри себя, будет ли, наоборот, оплотом добра и так далее. Ой. So that's basically the core of BG3 and what we've always relied on as we were developing these hundreds of stories, thousands of stories, really. Yeah. Did that answer it? All right, go ahead. There's more questions in the audience. Go ahead. Thank you very much for this fantastic panel. Before the questions, I'd just like to give a huge shout out to Twitch chat. We've got you on our phones and we're trying to answer as many questions as we can for you. My name's Josh. I'm a massive fan of Baldur's Gate 1 and 2. I have been since I was a kid. I've played вот это фанат первых двух Baldur's Gate'ов. The stories of Mythical and Baldur's Gate 1 and 2 are some of the most respected RPGs of all time. Why do you think Baldur's Gate 3 is a worthy successor to this title? О, вопрос мощный. Типа Baldur's Gate 3 охуенные игры, там типа великие RPG. И уверены ли вы, что Baldur's Gate 3 будет достойной наследницей для серии Baldur's Gate? Back in the days, Baldur's Gate 1 embodied everything that Dungeons and Dragons was. It was the first game that really allowed you to play. Когда-то давно Baldur's Gate 1 это была действительно первая игра, которая вобрала в себе все ключевые качества D&D и давала поиграть людям это на компе. Конечно, были и другие игры, но это прям самый лучший был вариант. The relationship building that you're going to be doing inside of the game, the party that you're going to gather, that has, you will find out when you're going to play, that has lots and lots more than what was possible back in the days, both in the fact that... И говорят, они взяли самое лучшее с того, что было по геймдизайну еще в те времена, но при этом добавили новые взгляды, технологии и различные моменты, которые были просто невозможны ранее. То есть они добавили в уже рабочую формулу современных инструментов, различных штук, и поэтому мы должны все работать в кайф. И при этом важный момент, что это как бы не просто продолжение, да, как бы игра создана с такой целью, чтобы в нее можно было играть с нуля без знаний первой и второй части. I was back in the days, you were a Baal spawn, and that was the same thing. I have this Lord of Murder that is guiding me, so I need to deal with that. What am I going to do with this? You could turn into the Slayer or not, and these were things that you were going to be interacting with. So there is that aspect. Back in the days, Baldur's Gate 1 was at the peak of what was possible visually. It was в свое время Baldur's Gate 3 это была игра на пике того, что могла показать игровая индустрия в плане визуала, нарратива, геймплея. И все, что было невозможно в то время, мы сделали сейчас. И мы верим, что Baldur's Gate 3 это сейчас та игра, которая тоже находится на своем пике современности по технологическим возможностям, по нарративу, все то, что может сделать игровая индустрия в жанре классических RPG. Некоторые моменты игроки даже не могут осознать с самого начала. Короче, вы будете осознавать масштаб некоторых вещей, которые есть в игре только со временем.
I think it's a game that is incredible, a lot of fun, just like the original games were, and it's going to give you a lot of. Это игра, в том числе, которая дает очень много веселья, как и оригинальные игры. And those things they're very hard to find in this type of game, and so those for me make it a worthy successor. So in the it modernizes Dungeons and Dragons in a video game, puts it back at the forefront of where it belongs to be, allows you to play it in any way you want, be anybody that you want, and then actually get rewarded by true AAA. И они верят, что, фишка ДНД в том, чтобы ты был кем хочешь, делать что хочешь, чтобы игра на это влияла. Они верят, что Baldur's Gate 3 это та игра, которая действительно позволяет это делать, получать за это, какое-то вознаграждение, реакцию и так далее. Они прям верят в то, что делают действительно вариативную и награждающую за твои действия игру. See, the tech guys are still busy, so we're continuing our representation of Twitch now in the audience. Go ahead. With all this in mind, how hard is going to be to pick your party members, your companions? You have been saying how many choices we have. Do we have to stick with them? Can we swap them on the go? Do we get punished for swapping them on the go? What about the ones that come later in the game? So if you can... Okay. Thanks. Не совсем вопрос понял, на самом деле. They can come with you, so is the short answer. We're not going to lock them out at a certain point. We're not going to say, hey, you've reached the city, you need to leave these people behind. They come with you, they stay at your camp. You can pull them out of camp and take them to do things in the city or elsewhere. You can put them back into camp. Понял, вопрос был про то, что если ты с первого раза не взял персонажа, то уйдет ли он навсегда, можно ли будет потом его взять попозже, и будет ли также работать это все дело по ходу игры. И отвечает то, что в принципе нет, персонажи будут появляться время от времени, то есть если вы прошляпили там первый раз, то их можно еще добрать второй раз, они могут выходить из лагеря для каких-то своих дел, и бла-бла-бла. Короче, то есть персонажи не будут окончательно потеряны после одной встречи с ними, насколько я понимаю это так. And that's for narrative reasons as well. But otherwise, the ones you find later in the game, they join your camp. You can swap them in, you can swap them out. All right. Okay. Это все еще было на том, если вы выгнали персонажа, можно ли его вернуть? И вроде бы можно, да, вот. Опять же. No, 2 minutes, 3 minutes. All right, it's time for some more questions then. Yes, chat. You know. Me or chat? Okay, so you talked a lot about character customization and how much you care about like the story that the player wants to tell being told, or like telling their story, allowing them to experience that, and especially about respecting the player's identity that they choose for themselves in the game. And I just wanted to ask what your favorite part about that is, because like we had the wonderful opportunity to test it a bit as well, and you implemented so many different things, and I'm just curious which your favorite part is. Короче, вы говорили, что у вас вы гордитесь системой кастомизации и, возможно, теми игры касательно отыгрыша и какой-то самоопределения и так далее. Вот эта вся вот тема, связанная с нарративом, классом, расой, внешкой, полом и бла-бла. И спрашивают, что из этих механик ваше любимое в игре. Говорят, что его любимая часть во всей этой системе это как раз-таки яркая реакция игры на ваши действия. Опять рассказывает про друида. So much stuff. Like I called them out. I said, like, guys, this is so fantastic. Like I didn't know you went this far. So that is really the bit, the reactivity that you get to your class and to. Короче, ему очень нравится, как вот игра реагирует на твой класс и на все твои элементы, которые присутствуют в персонаже. Go ahead. So you've shown us a lot of very horrible things today and in the past day. And because we're all bad people, we laugh at that. But we know from gaming that
surprisingly, people are good at heart, mostly. Like from Mass Effect, they all play Paragon. So what are you doing to actually make not just the dark urge, but also the player feel the temptation to give in to evil and be as horrible as you people apparently are? Говорят, на самом деле игроки довольно добрые, как мы видим по Mass Effect, которые играют в основном за добрых. We're tempting you. There's a lot of temptation. It's probably another team in the game would be temptation. There's a lot of temptation. You get all these superpowers if you're going to start embracing what's the illithid inside. Говорят, ну вот у вас есть сюжетная линия сопротивления злу, где вы такой злой, типа, будет ли обратная история? Price can be horrible. The price probably means that you don't have any friends. Price could be even mean. Well, I'm not gonna reveal this just yet. So it's temptation. It's literally, but that's what power is. Power corrupts. Why? Because it's so tempting, right? And then once you have it, you never want to give it up again. And because you don't want to give it up again, that's where the corruption begins. Because there's things that might nag at it, and so that is present in here also. So the lure of power is the thing that's going to drag you into the evil side, or not. I mean, and it's not because you resist these things that you're not going to get power, but you're going to get it in a different way. You're going to get friends. You're going to end up with an entire army of allies that's going to be helping you when you're going to have. Ну, говорят еще, короче, вот все выбор касательно зла, не зла, тут еще очень важный момент, что он влияет не только на ту силу, которую вы получаете, но и на друзей, соратников. То есть вы можете отказаться от какой-то могущественной силы, но у вас будет много друзей, которые вам помогут. И наоборот, если вы пойдете по пути зла, можно потерять много соратников. Например, схавать Гейла. Так, об этом возвращаются в этот Нижний город. Опять хотят купить газету. Это все-таки мальчик. Узнаю некоторые голоса из Divinity Original Sin 2, кстати. Would you like to tell us a little bit about the newspapers then? I will, yes, for sure. I like how you asked that. We've got a newspaper system in this city. It's going to react to your actions. It's going to talk about. У них целая система газет, которая реагирует на ваши действия в вратах Балдура. И от этого новый выпуск газеты может рассказывать про события, которые вы делали. Ёб твою мать, они гении просто. Да. Вау. So here it's early days because she's just arrived in the city, and to be fair, she cheated into the city, but just for the purposes of this particular representation. But yes, Baldur's Mouth, your one-stop news, one-stop for news thing, kind of thing. All right, Crystal, go ahead. And that newspaper was in 60 frames per second. I think we're actually approaching the Baldur's Mouth. So we're deep in the city, lots of things going on. As we're moving through the city, where are we? Ну, иду там через город. You can see all these snippets of life around the area. There's a lot of, maybe you want to talk about that actually. There's a lot of voice going on. Элвизу, я думаю тоже, что игра будет имба, просто жду пипец. You can hear it, but there's constant conversation. There's a hubbub. It feels like a real city. I hope. I mean, it does to us. It's a very busy place, so you'll hear people talking. Somebody actually asked me how hard was it to have the team write all these lines. Oh, yeah. You want me to? Oh, I'm talking too much. Sorry. No, it's okay. Ну, ребят, я уже немножко... уже немножко плыву. But somebody asked me how hard it was to fill the city with so much noise. And actually, it did a good job for us. It actually makes that job easier. Ну, они там, короче, такой у них не особо важные вещи говорят. Ну, то типа люди разговаривают про вещи, которые недавно происходили в округе, то есть люди реагируют на ваши действия. Да, голоса узнаваемые из Divinity. His story continues here, and actually depends heavily on what you've done, what you did in Act 1. One of the things you're going to find when you're going to be in the game is that a lot of the things that you did during your journey end in the city and have an impact here. And it's insane how far that goes. There's really a lot of
reactivity to it. We don't want to Бесчувственные ребята на Spicy Fish и в Адроуне. Ужас. Go ahead. We're gonna go and Я вот не убивал даже всех в Divinity 2. Familiar face over there. Yeah. Your son Karlak. Oh, I wouldn't start. Okay, there you go. Карлак. У него садится грудь? А, нет, нет. Типа, Карлак, это ты, ядрить. Ну, там с подружкой увиделась. Everyone look at me. Don't go back to or just go. Hold on, I'll say. You know, I just realized that all our cine context is on the screen, so you don't want to see that chat. Остров Радость, по-моему, называется. Joy Island. Okay, we're good again. We can go back. Good to you. I won't lie. They have. Should we let them catch up? Yeah. Well, go on, girl. Tell me. Короче, просто позволяет персонажам поговорить. You saw the news, didn't you? About Archduke Gortash. Right? Oh, I'm sure the fox will make a great duke of the hen house. Блин, какая же красивая графика. Жесть, ну это... Да. Это классическое РПГ, это невозможно, это просто типа... Вау. Но диалоги переводить не буду. Это не важно. Эй, эй. Это дворфик или полуросток, или просто низкая женщина? Человеческая. Я ранний доступ раза 2 прошел, по-моему. Но я решил потом не играть, чтобы не портить себе впечатление от игры. I'd love to come have dinner with you and Gregor. We're in the city on some urgent business, but can I come find you when it's all settled? I'd love that. Meanwhile, if you're still in the business of intimidation, you should take a look at my stock. All right. Это продавщица Karlak еще. is your partner here? I think you have to press space. Yeah. Great to have you. All right. So Karlak is your partner here. I think she still wants to talk to you. I'm sorry. Ну, я так понимаю, это варвар. Go ahead. Карлак это варвар, да. Судя по всему. Hope that wasn't a lie. I hope we do get to meet up with Fitz when this is all over. Классно выглядит. First step, save the city. Then, save myself. And last but not least, dinner with an old friend. What more could you Спасти ask? город, спасти себя, потом ужин с подругой старой. There you go. So let's go to camp perhaps, and we're going to be sleeping on the docks because we didn't buy a room in the Elfsong Tavern yet, which we could have done. And you're going to go on a date, I think. With haste. Where's my beautiful tiefling? Это перемещение в гостиницу, или они типа хотели отдохнуть, и это типа секция отдыха, я так и не понял. О, в городе типа у вас лагерь по-другому выглядит. У вас не просто лагерь, а типа райончик, там гостиница. Классно. We're gonna have to go back to sleep. All right. Well, our technical difficulties have set us in the wrong save game apparently, because they had to reboot the PC, and we wanted to show you. Actually, it is. Oh, I think she's ready now. I think she's ready now. We're sorry about this. Ну там технически там. There we go. She's figured it out. What I want to do with you. All right. I'm very obedient. I want to go on a date. A first date. No weapons, no monsters, no Хочешь пойти на свидание без оружия, без монстров? Типа пойдем на свидание, пожалуйста. Милота.
Let's go. Короче, показывают романтик. Так мило, когда сильная женщина, двухметровая варвар, миленькая, зовет на свидание. Да? Оба. That's how you go on a date. Hi. You made it. You look nice. Голые такие стоят. Why, thank you so much. Классная парочка, знаете, какой-то демон-тифлинг и дракон рожденный. Меню смотрит. Seafood stew. No, thank you. What do you think you'll have? What does chat want? Just what I had in mind. Полуорк-официант? Two of the rothe ribs, please. And 2 glasses of... What do you think, chat? Бир. Chat, Room says wine. All right. Да ладно. Бир надо было брать. Пиво. And 2 glasses of wine. Predictable. So, you're an adventurer, right? How's that going? Разве типа, ну ты же искатель приключений, как оно там, да? То есть, типа, сегодня ты для меня загадка. Это ж первое свидание. Вот тебя спрашивать. Exactly. Anything you'd like to know about your enigmatic new paramour? Авантюрист, да. I don't know, you pick. Secret. Oh, that's easy. During year 2 of my fabs adventure in celibacy in Avernus, I once got so pent up. Она из Авернуса? Field tent. Blamed it on an imp and never told a soul the truth. Beat that. Она из Авернуса, а Авернус это преисподняя, грубо говоря. We'll have to make some new secrets between us then. Если Антон тут, как бы, так сказать, все связано, да? Мы только отправимся в Авернус еще. Hey, Hank, I think we ordered the... Джблида. Worst guy I ever met. Anyway, how about a toast? Oh, shit! О, бедненькая. May we live every day like it's our last. Так вот, типутички поцеловались, какая милота. Так вот, это я к тому, Антон, что это вот персонажи из Авернуса. Let's cut away there. Oh, that was great. Well, because we got a different. We're keeping it a secret for a purpose. So we have a bunch of people that saw this scene today, and so they really want to see what's going to come next. Там какая-то сцена интересная, So we're not going to show it right now. However, we're not cruel either. которую пока не показывают. Other side of the spectrum when it comes to romance, and there we're not going to intervene. We're going to let chat fully decide, and we'll let you speak for chat what options you want to take. Adam is going to take the lead. Content warning, mature game. All right, some of you might be uncomfortable about what's about to come. So children, including my own children, turn your eyes away. Your father is not at all involved. О, там как будто когда сцена секса. Возможно. А что это у меня? Все нормально. Two characters who have been super popular during early access. We've picked Astarion and Halsin, and we're going to. О, у нас будет ЛГБТ-сцена с одним из самых популярных персонажей, Астарион и... Вот. Если я правильно понял. А меня не забанят в России за это? Это не я, ребят, я не распространяю, если что. Ребят. Типа... Я между двух огней. На
Твиче я не могу засрать эту сцену, потому что меня забанит Твич. Но я живу в России. И я не могу показывать. И что, я не при делах. Это разработчики, ребят. Это разработчики, я просто типа, ну... Я скроюсь. Смотрите, оп. Где-то. Меня нет. Я отошел, ребят, не знаю. You came. I was concerned you might have had doubts, or that this might have all been too soon. It's up to you guys. 3. Perhaps a little. Do you know how hard it's been for me to contain myself? I'm almost threatened to touch you. If I give in, I may not be able to stop until I've devoured you. Может, давайте пока реально, пока на паузу поставим, мало ли, типа, ну, как бы, я сам, типа, не имею ничего против, но законодательство, так сказать, моей страны, в которой я живу, говорит мне, что, ну, лучше не показывать, как минимум. Сейчас мы подождем, немножко сцена пройдет там. Можем пока поболтать. Ирочка, привет, я видел тебя в чате. Как у тебя дела? Ну, так-то да, игра-то не пропагандирует, это действительно выбор игрока, но так или иначе. У нас настолько расплывчатые законы, что я не знаю, что попадает, а что нет. В плане, как бы, разработчиков-то не забанят, а я-то на российской территории. Вот. Да, в этом плане кооперативность игры это кайф. Сейчас какой один момент проверю. Сейчас. Он в медведя превратился! Ядрить. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Жопа мужская. Так. So we're all about choice and consequence, Larian. Я так сделаю, чтобы звук был, я потом включу. I think they want to leave. Так, типа, не извиняйся, мне это нравится. Там, вот, блин. Ору. One, for sure. It's 1. Don't apologize. I like it. You like it? Ору. Аудитория нравится. Are you certain? It will... Look, I mean, at this point, it's not our responsibility anymore. Yeah, no, It's you did this. Там, говорит, это будет... Там, знаете, жестко такое, потом типа и... Большой. I mean, it's still me pressing the buttons. Обратно превращается в медведя. Там даже член был виден. Остаренный. Хорошо, что я не показал, а то мало ли. Так что... О, бля. Знаете, это мощно. Это мощно.
Well, I'd like to say that we didn't expect this particular path. Yeah. We actually did expect that one. So that was when we said spectrum, we meant it. There's a very wide spectrum. There's much more for you to discover. Yes. There's, Я еще не видел moments of tenderness, секс с друидом silliness, there's lots of moments of в животной fun, форме. when you're gonna be playing, Вот. До сегодняшнего дня. Now comes the hardest part of the evening for me. I gotta transition from this to combat, okay? So Теперь перейдут к бою, к боевой системе. Combat is really cool, but it's really hard after this one to transition. So, what phrasing? So what we're gonna do? Там сами все смущаются. We are going to have our two best players in the company. We're going to get them take place. Who are they? And in the meantime, well, that's you. Сейчас возьмут двух лучших игроков из разработчиков Because obviously BG3 is also a multiplayer game. You can и play покажут мультиплеер. with up to 4 friends. You can play. Не забывайте, что Baldur's Gate 3 это все-таки мультиплеер, в том числе мультиплеерная игра. Можно играть в пати до 4 игроков. Ну, можно и одному, короче, ну, понимаете. Это кооперативная игра. Spicy Fish, да, да. Решил почистить трубы. Мне кажется, за такую сцену с Астарионом нужно сделать дебаф на следующий день. На скорость передвижения, что-нибудь такое хотя бы. Matt, you've been doing combat for us for a long time. Quite a long time. Yeah, and so you've created many legendary copies. Антоха точно бы мне дал дебаф, если бы он был мастером. Прям я... Currently you've been doing the end fight. That consumed you also for another 6 months, I think. It's really huge. But before we talk about combat, I wanted to talk about something which is actually the very first choice. Всем поговорить о битвах. The first choice is actually, do you want to have the modesty filter on, yes or no? Modesty filter. The second choice that you make is what difficulty mode do you want. Сейчас про сложность игры. Сейчас покажу, что там про сложность. То, что было на закрытом тесте, это нормальный уровень сложности, будет еще более сложный и более легкий. Будет тактический мод. Это будет прям игра вызывающая. Все, я забыл уже русский язык, ребят. Дающая вызов, вот. Там не просто статы накладываются. And then there's the local layer. So we've gone through every single combat in our game, and we've added in little bits of spice to make that combat shine just a little bit hotter and be that much harder. Да, там все-таки есть моменты, связанные просто с увеличением ХП, там статов и так далее. Также упрощают попадание по вам, или там устраняют попадание по противнику. Также добавляют какие-то уникальные усложнения там для тех или иных сюжетных миссий и так далее. Они придерживаются такой философии, что каждый бой это как бы такой пазл, такая загадка, которую нужно решать с теми или иными инструментами и так далее. Катея, привет, солнышко. Настя, я тоже в шоке сидел. On a roof is a goblin shooting down behind them. You got to figure out how to neutralize the goblin so he can't shoot you while dealing with the bugbear. Ну, короче, говорят, типа, что вы можете там использовать различные инструменты, убить там тех гоблинов, убить тех, там использовать элементы окружения, различные заклинания, там ящики, не ящики, даже тела поверженных врагов и так далее. Вот.
So the monk is very cool because they have a passive called deflect missiles. So when a missile comes in, so an arrow. Ну и говорит, что рассказывает про монаха, у которого есть отражение снарядов, ты можешь словить стрелу и бросить ее обратно. Вот. I don't know why you just don't throw fireball, but I mean that's just me most likely. Same battle, you just described it. Now I'm going into tactician mode. What changes? Что изменяется в тактическом моде? Очень много вариантов, как усложнить битву. And put a goblin on top of that roof. So now you have two goblins shooting down at you, and you got to deal with the bugbear. Or maybe we give the bugbear a grenade, and now he's able to do big explosions on you. Короче, они добавляют не только, как я уже говорил, стат, они могут добавить дополнительного персонажа в каком-то неудобном месте, могут добавить дополнительную гранату, свиток, улучшенный лук тому или иному там челику, чтобы добавить полностью новые элементы в битву по сравнению с нормальным или просто сложным уровнем. In balance mode, and then we're going to switch to tactician mode just to see what the delta is on this particular combat. However, before we going to do that, сейчас покажет нам геймплей. Clip that introduces the monk, because the two of you are going to be playing as a monk, the new class that has been introduced to BG3. So let's have a look. Let's have a look at that video and then jump to gameplay with these two star players. That's so good. Yeah, I know. Monks in D&D are inspired by the Ну, про монахов рассказывают. Хочу за монаха. Вы будете специалистом по кунг-фу. So subclasses we want to bring into, we've got way of the open hand, we've got way of four elements, and we have the way of the shadows. Есть три типа монах, которые будут введены в Baldur's Gate 3. Это путь открытой ладони, путь четырех стихий и путь удара тени, что-то такое там, я уже не помню, как именно называется на русском. Ну, типа, если первые два монаха тени и монах открытой ладони такие более рассчитаны на физику, то монах четырех стихий, он имеет свои дополнительные элементарные заклинания. Монах тени имеет стелс и различные моменты по перемещению более удобному. А открытая ладонь — это контроль и удары с руки. All right, and so I've been playing with it. I actually enjoyed it. So I got to say kudos to the combat team and the systems design team, because it was actually quite a lot of fun. And I heard a lot of people here and yesterday and the event that we organized to get first hands on the game. A lot of people actually enjoyed playing as a monk. So тоже, наверное, буду играть за монаха, монах-топчик. So that's actually quite good. And look at that, we have an actual monk standing there. Hello. All right, and he's going to show us. What are you? I'm the shadow. I'm Way of Shadow, so I'm the ninja monk, the coolest one. Yeah. Давайте перенесемся. Ой, это как бы битва с гоблинами в начале. Okay, so whose move is it? Oh, it's my move. So first thing I'm going to do is, so you may know this combat from early access. It doesn't have to be a combat like anything else, but you walk in here, these goblins ambush you. If you're a martial class, then sometimes you get pinned down by them in the middle there, but monks are really fast. So we've managed to dash up on the roof already, and I'm going to deal with them. So flurry of punches, which looks badass, and that's one down already. And then ну там ничего интересного не рассказывает. Он сейчас сделал основное действие и дополнительным действием дыхнул через дыхание драконорожденных. Ну и все, там типа закончен ход. Там второй персонаж тоже играет за монаха, но за путь четырех стихий. Водяной хлыст, по-моему, у него там есть. But anyhow, I'm gonna try to deal with two goblins on my side of the roof, and we're gonna try to blow them both away. Это, по-моему, несокрушимый воздушный кулак. Заклинание, которое откидывает, если противники не прошли спас бросок силы. Вот. Да, Настя, я за монаха, скорее всего, буду. Или за паладина. Подумаем. А чё атака по возможности не сработала?
So while everybody else is prepping spells and doing all that stuff, then you run. Битрейт, конечно, не выдерживает у них. Сбрось с крыши, сбрось с крыши. Ну, ладно, просто ударил. Окей. Препарате, ну, лесной эльф. Типа, чтобы была мудрость плюс ловкость. Я просто в ДНД в обычном себе сделал монаха, я знаю, как его развивать в дальнейшем. У меня есть план. All ninjas scream. This is what they do. All right, I'm gonna dash with my. Oh, did I dash? Actually, oh, I guess I did. I don't know. And yeah, that's it. Almost got this one. Goblin. Да, не всегда разработчики умеют играть. It's impressive, right? You want to put them in tactician mode? Yeah. I mean, they've got it under control. We've done this in tactician mode half a time. Listen, my mode is a story mode, so. Wait, what? No, but we. Интересно, я бы посмотрел на хлыст водяной. These little ranged guys, it's just fun to beat up on them. So I do have other abilities, but I don't need them right now. I can cast darkness as a shadow monk, so I can blind this guy. У одного монах тени, а у второго как раз таки путь 4 стихий, стихийный монах. I've only got 2 hit points, I just noticed. That's not ideal. Alright. Let's finish this one off, and we'll, I guess. Не надо, что монах 4 стихий, он одновременно и в ближнем бою довольно сильный, при этом еще и заклинания есть. Довольно сильные, кстати. Заклинания по силе на этом уровне аналогов не имеют, они прям очень мощные. О, отражение стрел. Показали. Кайф. And then I will finish this one off and a little bit too far. You finish this one off. Not this. It's fine. Да, спрыгнул и умер. Классика. Монахов довольно большая скорость передвижения. Ох, промахнулся. You know what? I see a master like this teaching a young Padawan how to improve. It's very beautiful. Oh, I'm happy that it makes you happy. Okay, let's go tactician then. Yeah, let's reload and see you do the same thing. They're only goblins. Who's the host? I guess me. Yeah. Helping down characters tutorial. I don't know why that came up. All right. Let's find out. But you know, the thing is that I would have been held back onto my feet. It would have all been fine. Так, ребята, сейчас мне нужно чуть отключиться ненадолго. Скоро вернусь, пока стрим не вырубаю. So not only will all the goblins now have fire arrows, I've added a few little spicy explosive surprises. I'm still not listening to him. It's fine. We're going to be absolutely fine. And can you yeah, go. Sorry, I'm sorry for interrupting you. I just wanted to, because there's something that he didn't mention and I thought it was really cool. Tactician mode is not only your little spies, the AI is also cranked up, right? That's true, yes. Yeah, can you tell me a bit of the things while these guys are trying to go through it? Well, maybe you should keep an eye on it. Before, don't move, Adam. Hold that move. Tell me about brutal AI. All right, so brutal AI, we want to make it feel like you're going against a DM that's, trying to push you to your limits. So this is going to manifest in ways like attacking your more squishy characters. So going back to the bugbear and the archer, maybe the archer is going to try to pick off Gale because he's in the back and squishy. And some really smart characters might even start targeting you for your concentration spells, trying to break those off. Wait a minute, I always play as a wizard, so this has consequences. Oh, just don't use concentration spells, you'll be fine. So if I do like, I don't know, give me an example of... let's say... Cloud of Daggers. Cloud of Daggers. That's the one. Thank you. I was trying to figure it out. Okay. Cloud of Daggers requires concentration. Put it in front of a bad guy, right? Yeah, so you expect the big bad guy to walk through it. As it goes in video games. Yeah, maybe the goblin's going to try to shoot your guy concentrating on the Cloud of Daggers. Instead of what their closest target would be, or the target that would have a higher chance for them to hit. Yeah. That's going to shoot at my mage. Potentially, yes.
So you got to be really careful and really smart about how you position your characters, how you're going to protect those characters in the back, and keep those concentration spells up. Right. You need to know the rule set also when you're playing a tactician, right? So because you really need to start getting every single advantage that you can, because otherwise you're going to get obliterated. I've noticed among playtesters, and so I'm addressing the audience directly here, because I know you're all badass, and I know you're all going to play on tactician because you just can handle it, and then you're going to start crying, and then you're going to say the game is bad. It's not our fault. It's you. All right, so you just go back to balance. That's how it's intended to be. If you go to tactician, you got to know what you're doing, because otherwise you really do get creamed. All right, this is I speak from experience. These two are going to demonstrate it. Can we see you in action on tactician? I'm sorry for interrupting you. Yeah. Well, you're able to change the difficulty on the fly, right? True, also, yeah. Here, so we switched it to tactician, and I guess, yeah, shall we? You go first, Adam. Okay. I don't know why they're laughing. So, get over there! Surround them like! We don't need to listen to them. Attack. Looks like we're spotted, lads! So we got the initiative, which is great. So, you see, before we snuck up on the roof, we got up onto the roof. It worked out well, but this time I'm actually going to go here. I'm going to take this one out first. I should be pretty sheltered from those guys here. And I'm going to use my silence over on these ones. That's actually quite smart. I think it's... You said that like it was really unexpected. He's a master, Sven. I am too far away to do it, which makes it less smart. So I'm going to make darkness over here. So that anyone who Так, ребята, я вернулся. Пока что. Возможно, что потом еще раз уйду. Так. Ой, так, надо еще посмотреть, что там. Фига там огненные стрелы на ребят действуют. И больше гоблинов. Так, понимаю. И еще бочку добавили. I assume you're applauding that I'm still standing. Hold on. Ну, неплохо они так проиграли. I got an idea. Can you pick up your controller? Yes. She's now taking her controller and she's switching to controller mode. She's still dead, doesn't help the situation. However, we have the Master of Combat sitting right here. I thought that was me. The second Master of Combat. And he is going to demonstrate how well he knows this game by making all the difference. Matt Holland. У нас есть мастер битвы, он вам покажет, как действительно надо играть. Сейчас, я так понимаю, перезагрузит. All right, so tell us what's going on, Matt. So we are now playing in local split-screen combat here, and player 3 has entered the game. So unlike these guys, I have decided to get ahead of the game. I didn't go in right away. I decided to sneak up behind the goblins. See, they're in combat, but the goblins haven't noticed me yet, so I get the opportunity to get a cheeky little shot off here. Actually, Окно выбора. Let's do some dragon breath. А зачем так? Зачем можно скинуть? They didn't like that very much. You were an enemy, actually. Согласен, сейчас бы на контроллере играть. А что не сбросить? Самый легкий момент — это просто сбросить гоблина крыши. Maybe you want to guide Adam? What? Ладно. Just accept advice from the master when it's your turn. I'm dead. Yeah, me too. Are you? Yeah. We're just we're very dead. Oh, you're all dead. I can't see it from here. I didn't even get to do anything. I just walked in there. Did I too? They got me too. No, Adam did something. You pressed the darkness. Faster. You gonna solo this? Oh yeah, our sound. We lost our sounds. The sound of my silencing skills. As I accidentally loot a corpse. All right. I don't know. This looks a bit dicey, even for the second master. But I'm gonna go in. Are you telling me you're gonna die? That was the classic ninja move again. And I'm gonna try to kite them here, and end my turn.
Типа зашел за стенку, чтобы See, that guy's really angry. He just wants to. закайтить гоблинов. That guy just summoned a warg on top of me. Некоторые слишком далеко находятся. That Призвал was a bit волка. of extra spice we added. And as much as I do like spice in my game, this one might be a bit spicy for just my little monk here. Well, you can still help us, but I can't promise you would do any good. I don't think I can. You're both dead. Yeah. Oh, did we die for real? Oh, okay. Oh no. Whenever you want to Дополнительное say действие у монахов, когда они тратят энергию С, они могут еще и ударить. All right. Okay, give it up for Matt Holland and team on combat. Ну да, конечно, проиграли они с подливой. I gotta say, I'm actually really happy that this happened to them because they're always laughing at me. You're going off script. Why are you going off script? Why is it always going wrong? La, la, la. We never do that. All right, I'll get my tactician mode. I added a little bit of spice. All right, we're gonna switch topics. Crystal, if you could come back. We are going to talk about story and cinematics. We're going to talk about. We're going to look at something that I think is, for Larian as a whole, this has been an incredible step up. Для всей студии Larian это был большой шаг вперед. Which was a lot of fun. But what it didn't have was immersive storytelling in the sense that you couldn't see it. You could only imagine it because it was just text and subtitles. И им очень важно, что это большое-большое ДНД-приключение, которое вы можете не просто прочитать или проиграть какой-то текст, да, вы можете там увидеть, прожить, проиграть в компьютерной версии, это для них очень важно. And so we didn't know what the fuck we were doing. To be honest. И на самом деле они не знали, что конкретно они делают в самом начале, и игра разрослась очень сильно. And so they started an entire cinematic department within our company. I'm talking about Chris Voss and Jason Latino. And they built up an incredible cinematics pipe. Сделали очень хорошую команду по синематикам и работу в этой сфере. Everybody said, "Oh, it's just dialogue," but hey, go ahead and try it. It's not just dialogue. There's a lot. Это не просто диалоги, там много работы над эмоциями, там какими-то действиями во время диалогов, различными игровыми тематиками и так далее. Это не просто так, типа, ну это серьезная работа. But you're going to see a lot of cool stuff. Let's have a look at what they have to say for themselves. Команда синематиков сейчас скажет. Преролл. This is the first time that Larian's really engaged with cinematic content, especially at this level of fidelity and this quality. So all of this had to be built sort of custom. It was sometimes difficult. Larian первый раз вступили на путь создания прям полноценных синематиков и диалогов, в отличие от первых двух Divinity, и для них очень важный шаг. Это сногсшибательно на самом деле, да? That feeling is still underlying everything. It's a foundation of what they poured into this game, and I can't wait to see the whole thing. I love how Не, в первые Baldur's Gate не играл. Они хотят объединить ощущение игры в ДНД и при этом наблюдение за синематиками. Хотели передать вот живость существ не только разумных, но и животных. Это очень большое разнообразие персонажей по внешности, и всех нужно было там грамотно анимировать. From the start, we wanted to really capture the feeling of being around the table. So the main challenge was usually scope. And that is something that our cinematics team and our writing team had to deal with. A huge scope of all of the possibilities that whatever you can do. Большой вызов
команды был брошен в плане того, что анимации должны были отражать большое количество выборов и различных вариаций, которые могут столкнуться, с которым может столкнуться игрок, и все это же как бы нужно проработать. What the player has done along their journey and what they have yet to do and where their possible effects could be. Ну, это все про то же самое. Настя, после Pathfinder'а мне уже ничего не душно, поверь. The play and the reaction that they expect based on their choices. What the player will be fighting against, obviously all of the classic and fun Dungeons & Dragons characters that we could really cook up. You know, everything you can imagine. And then we also have our main antagonists. Gortash, Orin, we have Ketheric as well. Orin is one of the most fascinating people that I've ever had the chance to work on. She is relentless. She is just a law unto herself. Her perception of the world and her position in it is truly terrifying in a lot of ways. Everything about her has been informed by this utter admiration for this horrendous deity that she worships. Obviously, if you align with them, and if you actually choose, I wouldn't say the evil path, because the game is very nuanced, right? But if you do, you know, go along with some of them or some of the choices, you'll have them on your side. Shall we be allies? Yes. You like these characters when you shouldn't like them. People ask how much variety is there in a playthrough in Baldur's Gate 3. How long is it? How many different ways can it go? Well, if you just blitz through it, it probably takes a minimum of 80 hours. If you make any kind of distractions whatsoever, get involved in the game and start to flesh out your own experience, it can run many times that in length. Every time that you come back into the game, there's a new path to discover. Like, everything is super non-linear in the story. There's so many different consequences. There's a huge amount of variety and replayability as well, I would say. It's hard to quantify the amount of story in Baldur's Gate 3, but we have rough estimates. There is a lot of cinematic animation that results in being roughly 3 times the length of the Game of Thrones television series. Word count, there is approximately 1.9 million words being spoken or written. It took me 2 weeks just to get through Act 1, talking to everybody and having all of these adventures on the side and finding every last person I could talk to and exhausting their dialogue tree and then moving on. They recombine based upon the choices that you make and that the characters react to in ways that make them feel much deeper than superficial. The more we progressed the project and the more cinematics were introduced and the camera kept getting closer, the more and more people feel immersed into their character, into the world. The way we make sure that the immersion of the Sorry, ребят, надо отвлечься. cinematic is how the lighting encourages the character where he is. If he has bad thought, the lighting can react and become darker. And if he's actually happy and overjoyed, you can see a reaction as well. The music fully resonates the adventures of the players throughout the story, but in general I'd say that it goes in a very deeper and darker direction. And one of the things that I personally like quite a lot is that the music is fully reflecting the changes in the world, which can happen as a result. То есть они вот эту тему про то, что игра реагирует на ваши действия, сквозь весь стрим ведут. Значит, по идее, будет очень нелинейная игра. Сильно нелинейная. Я, конечно, не рассчитываю на уровень нелинейности Pathfinder'а, но я думаю, будет норм. That we just give them this total experience right from the first step into the game. I mean, I think people are just going to be shocked and amazed by the level of quality and the level of realness that we provided them. The ambition just grew and grew bigger, and it was never about where's the limit, but how to push that limit. All right. Типа, я не могу представить более нелинейную игру, чем Pathfinder 2. Я и не видел. Вот пока не увижу, не поверю. It is a thing of beauty. It's absolutely incredible. We have so many talented people in our team that contributed to this. It's obviously not only your cinematics team. Да, с 1 числа будем играть. Creating this amazing experience that you're about to experience for yourselves. It is. I just keep on watching. Ну, я буду играть. Ты можешь со мной не играть. Я буду все. Я по Baldur's Gate иду с головой.
С тобой, без тебя вообще пофиг. I can't spoil it, unfortunately, but I can tell you a bit about it. So my favorite moment in the game involves one of our villains. Можно за двух, да. And it's a big cinematic moment. Да, я в коп сразу. Но, не, будем за 4, имеется в виду. Настя, там мы будем коп, но Антон согласился, что я один принимаю решение, он просто там со мной бегает. Я тоже предлагал, чтобы сначала по одному пошли, но он один не хочет. Хочет быть игровым околдом, так сказать. Смотрите, как я принимаю решения. And then Bobby, who I think is in the room, put the music behind it, and yeah, I mean, and the people perform the voices, and the people perform the motion capture, and the script has made it all work, and the engine behind it, and all of these things come together, and I remember seeing those sentences on the screen, and then it was that, and yeah. All right, what about you? It's also difficult to talk about one of the companion endings. I'm not going to mention I know it, what you're talking about. but my God, I remember, same as you're describing, I read it in words and I was like, wow, this is really good writing. And then it got turned into cinematic, and now I want to cry every time I see it. I know. I remember the cinematic artists because we have this channel on Slack where we post things, and they were saying like, I've been postponing this because I didn't want to work on it because it's so heart-wrenching. And then they showed what they made, and it was fantastic. It was really, really good. Yeah, no, true work of passion. Big, broad game. Maybe to close the topic of cinematics, adventure in this enormous world, because we haven't talked actually even about the size of the world, the things you can do, the secrets behind the secrets, how it all works, how you can always apply your systemics to whatever you encounter. Я уже устал переводить, ребята, очень долго стримит, пипец. When we set 174 hours of cinematics, Game of Thrones, Lord of the Rings, what we're really saying is about choice. Yeah, so we're not expecting you to watch 174 hours of cinematics back to back. I think our longest cinematic, they're not even that long. Our cutscenes are not these epic long things. Some of them are intense and they go on for a while, but you're not going to be sitting there for Kojima time, you know? It's not like that. And you're usually going to be having choices throughout them. How you approach them makes them different. So it's not this incredibly long sequence. You're playing in between them. You're having conversations between you, having combats in between them. And as Sven said before, no compromise. And this is the thing. It's like if we're going to make this game cinematic, then that cannot get in the way of the things that we know we're already good at. It had to be, we're also going to be brilliant at Так, this. Антон, в смысле, ты... I mean, it's incredible. And you know from what we said earlier, like if you play this game as a story and as an origin, you're going to see cinematics that you'll never see if you don't. А где тут функция перевода? It's very true, and you're right to quote no compromise, because that was literally the approach. It took us 6 years to make this game. It's longer than we wanted to. We actually thought we were going to ship a couple of years ago, so things happened. The world obviously changed, but it's also a bigger challenge than we expected. But we didn't compromise. We grew our team way. Типа, говорят, что игра для них оказалась большим вызовом, чем они ожидали. Они, конечно, не жалуются. Вот. Потому что для них это офигенный опыт. Мы хотели делать игру, которая была бы достойна вот, наследия этой истории у ДНД. Они сделали все, что могли. Everything we had inside our team at it, and I think you will find that our team is at the top of their craft right now. They are very, very skilled. They have. Ну и команда разработки это прям пик их силы, профессионализма. Like Baldur's Gate 3. Thank you. All right, I am coming to the end of the panel from hell, but not quite the end. So we're going to do a couple of things. Adam and I are going to go on a little bananas playthrough. These things never Подходит к концу стрим, потихонечку. that we want them to go. So we're going to do the full outro here, and then we'll see what's going to happen, because we're going to take some creative risks, as they say. So what we're going to do is we're going to spoil a bit of the game also. So that's немножко заспойлерить чуть-чуть. If you don't want to be spoiled. But what we're going to do is we're going to show you a section of Act 2, and
we are going to show you from 2 different perspectives. I'm going to be the good guy. He's going to be the bad guy. Хотят показать часть we will have made choices акта that номер have 2 levels there, с перспектив that have разных events, характеров. Один будет злой, другой добрый. and you're going to see the same situation. И мы посмотрим на одну и ту же ситуацию с 2 разных углов зрения. When you do things in a Сколько актов? Точно 3 будет. Будет ли больше, не знаю. But from a completely different perspective, as if the camera was on top. Then Adam, in this particular case, the camera will be at the bottom, and he's going to go and approach that same situation, same characters, in a completely different manner. This is not something that's unique for that particular situation, something you don't find across the game. It's one of the reasons why we have so much permutations in there. We wanted to show it to you because we actually don't know how to sell our game in terms of the breadth and the depth that it has. So we're trying everything we can in showing you, like, hey, try that. Они до конца не знают, как продавать игру в плане показывания глубины различных вариаций, поэтому делают, что могут. Because Nick really wanted to express something about himself that he's been guarding for himself the entire development time. So we're going to discover Nick's deepest secret after that in gameplay. We're going to switch to our PCs right now. Сейчас I got to go to перейдут my к outro, but I think игровому I've said процессу. everything I had to say. Other than there's a few hundred collector's editions left. And that will be the last of them. So I gotta show the collector's edition. I think we're showing the collector's edition, or somebody's showing the collector's edition. Сейчас хотят показать коллекционные издания вживую, ну как вживую, на камеру. Опа. Ля какой. Ля какой секси. У меня, кстати, есть смайлики Пелетида в подписках. Сейчас, ребят, чекайте секс. And I'm gonna need a volunteer. Do you want to be the volunteer unboxing it? All right. Go ahead and just unbox that thing. I'm just gonna watch and tell people what you're gonna discover. In the meantime, we are gonna move on to our PCs and set ourselves up. All right? Вообще красиво. All right. Crystal? I need to pass. Thank you. Always. Everything always goes perfectly. Ну, сейчас будет анпакинг коллекционных изданий. Сейчас посмотрим, что мне придет. Так сказать, в Польшу. Письмо с благодарностью. Или это просто крышка. Так, и письмо. There's now only 99 left. Карта кожаная. Пайруна. Оу. И Baldur's Gate. Я это повешу у себя на стенке. Наклеечки всякие. Сертификат. Антон, ну, я заказал на адрес сестры. И не факт, что остаются. О, это эти карточки персонажей ДНД с теми персонажами, которые будут в Baldur's Gate 3. Ну, на наклеечке. Okay. Yell if you need me to hurry up, huh? Oh, this is wonderful. Артбук. Да, артбук Baldur's Gate. Красивый. Give you a quick glimpse inside, just a little bit. Там золотистые глянцевые страницы. По разрезу видно. Flip real slowly. So I need to remake my save. Okay, right. So starting from page 1. Some more Astarion. Ну, Астарион, да, любимчик у нас. Хочу издание. Через меня заказать? Потому что даже у меня проблемы были с этим. Потому что у сестре нужно переводить на российскую карточку, которая снимается раз в несколько дней, точнее, раз в несколько месяцев. Ее коллегой там с запасом переводишь. Короче... Ну... Можно, конечно, но геморно.
really Типа big. даже мне было сложно, вот. И мы искали строй-варианты. Да, я заказал себе коллекционку, но она приедет только в Варшаву. Типа ты прикинь, Антон, 2 такие коробки с Варшавы кому-то возить. Ну, вот. That's metallic dice, right? Yeah. It's really heavy or not? Yeah. Oop. That's why you're waiting, Crystal. Huh? We do that. Apparently, we were banned on TikTok Так. because of the bear scene. Потом после стрима поговорим. Сегодня еще обсудим. Вот. Просто я не понимаю смысл тебе покупать коллекционку для человека, который даже сам соло не хочет проходить эту игру. Это странно. Ну, в моем понимании, очень странно. I'm gonna assemble it. Анпакинг будешь снимать? Может быть, и буду снимать. Посмотрим. There's no cops here, right? О, это летит будет такой. Фигурка какая. Фига. Она, кажется, весит довольно много. I'm not good at the assemblage. Hang on. I think you're gonna bash it. Ля. There you go. Кайф. Секси, секси. Интересно, это на фотополимернике делали или как-то по-другому? They're literally almost all sold out. We had a few hundred. We had 1,000 reserved, and so for. Так, а кубик показывали? And that for some reason didn't materialize. So suddenly we have 1,000 left. So there's. Actually, I'm gonna leave this guy. And what a coincidence! Yeah, indeed. But there's only a few hundreds left now, so they went really fast. What am I doing? I'll leave that guy. Кубик не показывали, там еще должен быть здоровый 20-гранный кубик такой. What can go wrong? А вот есть, вижу. И там еще 3 бустера по МТГ, а бустеры по МТГ, точнее карты из бустеров, по идее, можно продать на аукционе МТГшном. А вдруг там мне выпадет легендарка, и я продам, блядь, обогащусь на МТГ карточке. Вложение, понимаете? Инвестиции. Потому что, по идее, это будет лимитированное издание по Baldur's Gate, вдруг там реально карты будут мощные. I know you were better prepared than I was, but people have been using this PC to rehearse, so my things were gone, which is fine. I trust the game, so we'll see if that trust is warranted. So. We're gonna get started with the last part. Я Элитиду не продам. Outro. This was the official goodbye. Thank you, chat. You were fantastic. Thank you, audience. Were fantastic. We're gonna go now in the after show. The after show, which is gonna be a bit of gameplay. It's really cool. It is very spoilery. You're gonna meet one of the bad guys in the game. You're gonna see those different perspectives, and then we're gonna arguably see a very fucked up person, and then we're gonna end. That's pretty much the summary of it. Yeah. All right. Okay. Goed. We can cut to me. We're already cut to me. So. Так, да, сейчас будут показывать какую-то часть истории. And I have just discovered this little hamlet inside a place called the Shadow-Cursed Lands. What came before? Это земли темного проклятия. Because in Moonrise Towers you're going to find the secret that Фига у него красиво выглядит. Прям. Inside of your head and the powers behind it. So I ventured to Moonrise Towers, and I could take 2 routes. I could go through the Underdark, which is one adventure that you could do in early access, and then there's more to come after that. Or I could go through a mountain pass. Да, в целом у них стримы кайфовые. Настя, а ты что, хотела купить у меня Элитида? And so they found out that maybe it's worthwhile getting to that next level from time to time. But they were brave, and they almost got into the Shadow-Cursed Lands. Well, actually, no, somebody got into the Shadow-Cursed Lands, right? And then encountered what that means. Shadow-Cursed Lands, which is what we call Act 2, for real, is it's a step up. It is Act 1 was your tutorial. You learned how the systems work. You learned how many things connect with each other. From Act 2 onwards, we start challenging you. We start saying, hey, you are now a character. You're level 5, level 6. You know what you're doing. Let's throw a couple of new challenges at you. And the Shadow Curse is one of them. I'm not going to tell you how to deal with it. I'm not going to be that spoilery. But anyway, we managed to struggle. Это спойлеры, блин, я не знаю, может быть, типа, может, спойлеры тут не стримить дальше, потому что, если честно, я сам себе не хочу заспойлерить историю,
Я верю ребятам, что игра будет вариативная. Вот, и, честно, мне бы не хотелось себе же портить впечатление о сюжете. А это последняя часть на стриме, которая будет, поэтому давайте пока сделаем так вот. Вот. Спасибо, ребята, всем за компанию на этом стриме. Я отдельно еще сделаю видео касательно итогов Panel from Hell, того, что нам показали на стриме. Я сделаю отдельный ролик. Надеюсь, я его выпущу в воскресенье. Может, мне хватит на это времени. Должно хватить. Вот. Ну и получается, всем, так сказать, до встречи. С понедельника пойдут обычные стримы, как по расписанию, по Mass Effect и так далее. Так что всем пока и спасибо за компанию.